Я, шановні друзі, хочу сказати, ми можемо перетворити цей в цирк, базар, коли будуть три. Ми з вами відповідальні люди, які відповідають не тільки за себе, а за 500 тисячне місто Маріуполя. І якщо ми дуже серйозно підійдемо і не перетворимо це в фарс, а в серйозну роботу, то я думаю, що результати будуть від цього. І нам буде про що звітувати жителям Маріуполя про проведену роботу. сегодня тут. Эту проблему нужно решать. Бесспорно также то, что мы должны в этой проблеме находить компромиссное решение. Сегодня не стоит обсуждение в части того, работать будут комбинаты или комбинаты будут закрываться. Мы сегодня обсуждаем те мероприятия, которые уже разработаны были в 2012 году. То есть была разработана программа 2012-2020 года, которая уже сегодня в городе Мариуполе дала реальный результат производство стали, которое будет производиться делаться любым способом, это неприемлемая доктрина для комбината, для компании «Металлург» и комбината ЗОСТА. В этой связи мы начали закрывать источники. Мы знаем о том, что начиная с 2011 года мы приняли решение об остановке и дальнейшем сносе, и это было выполнено Мартеновского цеха. Итак. 419 источников было на 2010 год на комбинате Асоцталь. Первое, с чего мы начали, с самых крупных, Мартеновский цех. И морально-физически и устаревший э, технологический процесс, и реконструировать его и дальше развивать смысла никакого нет. И таким образом мы его просто остановили и снесли. Я вам могу пообещать здесь, что мы реализуем этот проект реализуем его в сроки, в те, которые мы пообещали, и в те графики, которые мы вам показываем. И в заключение я хочу еще тоже немножко все-таки отойти от основной темы и все-таки еще раз обратиться к общественности, которая сегодня вот с такими плакатами. Только умно обращайтесь. Умно будем обращаться. Я хочу вам сказать, что не нужно обманывать людей. Не нужно, потому что лозунг ага, на... можете... а Я вам хочу сказать, что заводы будут установлены нами без вариантов. Без вариантов. И это, это будет ваша ответственность. Это будет ваша ответственность. приходит. Выступают директоры, одна сторона выступает активист, друга. Это лично будет, или просто будет Я не буду спекулировать каких-то громких заявлений, я просто поделюсь с вами фактами. А дальше вы сами решите, что правильно, что нет. Очень легко, Во во-первых, ну, нигде не звучит о закрытии завода. Ни разу с 2012 -го года, когда большая часть из вас, мы тоже выходили на митинги, ни разу не прозвучало слово «закрыть завод». Ни разу. Даже когда вопрос стоял о даже когда вопрос стал вопрос стал так, что собственник сам решает, или он ее модернизирует, постепенно останавливая, или он ее закрывает, переходит производство на вечерство. Именно давление общественности заставило модернизировать сегодня Ильичевскую Аглопаду. Несомненно, это глобальный проект. С этим никто не спорит. Никто не собирается говорить, что вообще ничего не делается. Об этом речь вообще не идет. И на каком закрытии завода ни разу ни от кого не прозвучало. Чтобы вы понимали, я просто хочу убрать, ну, директора имеют свойство приупрашивать немножко события, сколько они сделали, чего они добились. Я хочу говорить цифрами, полученными от самих заводов. Я не буду придумать цифры с головы. Есть вот такая интересная была презентация на заводе Азовсталь. 2010 год 144 тысячи тонн в год выброса. 2015 год 69 тысяч тонн. Окей, вроде бы кажется, уменьшили 50 раз. Вот. Не вопрос, наполовину. Но есть момент как говорят. Есть момент в том, что в 2010-м производство чугуна было 4, почти 5 миллионов тонн, а в 2015-м 3 миллиона тонн. Производство стали было в 2010-м 5,68 миллионов тонн, а в 2015-м 2,8 миллиона тонн. То есть мы говорим в первую очередь не о модернизации, а о соотношении производства. Почему вне Например, болит некоторые представители заводов, там, заводчане, вот вы хотите закрыть заводы. Друзья, да мне сильнее, я понимаю, что вот это градообразующие предприятия. И если мы просто будем с года в год закрывать производство, то это закончится печально не заводчан. Поэтому наша задача, чтобы собственник, не заводчан, а собственник вкидывал деньги в модернизацию, что идет, о чем речь сегодня. То есть, э, что вообще у вас оставили еще, раз мы уже начали, что было реально сделано? Модернизация четвертая доменной печи нет вопросов. Действительно процесс. Ну, фактически, за все годы сделана одна реальная глобальная модернизация. Больше остальное все занималось или закрытие, или остановка производства. Да, сделано. Да, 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 никто этого сказал, не оставил. О чем мы говорим да, сегодня? Да, чтобы ко да, мне походили женщины вот, с криками, упреками, э, пытаясь сказать, что мы хотим закрыли завод. Друзья, мы не... Подожди. Подожди. вопрос идет не в том, чтобы не давать разрешения. Вопрос не в том, чтобы... ...после сходя... ...чтобы Давайте, решать такие говорю, глобальные вопросы. А Для этого есть руководство. Мы я... не хочется до металлургий. Вы не нюхали пороха, как стало. Поняли? Не решать вам. Не решать вам. Не ставьте города. Не устраивает вас. Уходите. Друзья, я прошу Не надо, вас успокаивать. Успокаивайте нас, спасибо. у нас дети здесь что живут, семьи А он решает нам закрывать да, попойте, Я благодарю, что выступаю, я просто претерпевал Я здесь представляю родительскую общественность города Я председатель родительского комитета 52-й школы Которая расположена, к счастью, в центральном районе города Но я хотела немножко не о том сказать, а о том, что Я, как никто другой, заинтересована в том, чтобы наши дети, мой ребенок жил в экологически безопасном городе. И я сейчас понимаю, что, наверное, единственным быстрым решением этого вопроса будет записать мое желание письмо моего сына для Деда Мороза, чтобы с 12-м ударом колокола экология в нашем городе стала такой же, как я и учил. Но я взрослая, и я понимаю, что этого чуда не будет даже если в Дедмороз будет господин Бородин. это чудо не случится. Но в то же самое время я не могу не отметить те положительные изменения, ту положительную динамику, которая есть в экологии города. Посмотрите за окно. Там уже несколько дней лежит снег, и он видел. Еще нет. <Aufs3> Павел Иванович, Павел да. Иванович, послушайте, пожалуйста, сегодня, если мы, вот то, что говорят наши псевдопатриоты, хотят... Чего вы А вы авантюрист. А вы продали в А вы подтвердите. я подтверждаю, что так все поняли многие ходят в машины там, э, деньги, то есть всякие интриги, сплетни ходят о том, что кому-то заплатили, что-то кто-то сделал. Есть определенные документы о получении там, 100 тысяч от Мединвеста силы людей. Нет, нет, не смешно мы должны это увидеть. поэтому, чтобы не было этих сплетен, интриг, я прошу прозорости, чтобы это все отмечалось СМИ, и это все было отчетно. <ріпси> Дивіться, я друзі, і так, три людини, в принципі, дамо, скільки тиждень хватить на обговорення громадськості, три представника. Хватить. За тиждень три представника дає громадськість, три представника дають заводи і одного представника дає місто. Таким чином у нас з вами буде 9 людей комісії. Ця комиссия будет действенной. <coughs> Мы можем збільшити, но, у нас будет не езда. Павел Иванович, можно сделать? один момент? Да. Единственное, о чем я прошу, чтобы в эту комиссию вошли люди, которые имеют представление об экологии, а не просто, которые ну, от этого совершенно... То есть специалисты. Итак, дозы модели, запорядки нет, заводы имеют, работают. Теперь, на сколько Друзі, дійсно. Друз Пропозиція була від колег. Два роки. Пропозиція від... Сто лі! Нормально буде. Будьте ділити, що хочете. Не почув жодного заперечення з приводу того, що дозволи треба дати. Не почув? Не почув. Є мінімальний термін, на який Кабінет Міністр приймає продовження дозволу. П'ять років. Врахована позиція екологічна примістання. Врахована. Тепер питання: а це вже наша з вами відповідальність оцей покроковий вечуван розробити. І ми його маємо розробити. Дружище, а это уже моя ответственность, и я ей подвесную ответственность.